«Радуйся и ликуй, славный град Биробиджан». Именно такая надпись выведена на новом колоколе, который установят на пока еще строящемся храме в честь святого благоверного великого князя Александра Невского на улице Шалаева. Его отлили на одном из заводов Московской области по специальному заказу. Агрегат весом 140 килограмм прибыл в областной центр сегодня. Является седьмым, и он завершает комплектацию полноценной звонницы. Хотя, в принципе, в дальнейшем возможно изготовление колоколов и большего диаметра, и большей массы. В сборе средств на 6 колоколов участвовали отдельные семьи, и эти колокола являются теперь семейными вкладными колоколами в этот храм. В сборе средств для изготовления колокола, а это ни много ни мало 185 500 рублей, приняли участие многие люди, прихожане и духовенство храмов города, а также сотрудники Главного управления МЧС России по ЯО. Такие внутренние ощущения очень приятные. Даже трудно с чем-то сравнить вот это чувство радости, которое сейчас есть от полученного результата. И колокол очень красивый, большой. Лично состав улыбается. Редко его вижу улыбающимся. К слову, в память об участии в сборе средств на колоколе размещена эмблема МЧС. Строительство нового храма в Биробиджане близится к завершению. Специалистам осталось соорудить крышу и произвести отделку помещений и фасада. Ольга Конарева, Кирилл Богаченко. Новости 21.